Итак, народ, всем привет. Что, покатуха? Нива 90-й год, 80-й год. Нива 97-й год. Газопровод. Вот. Там что-то интересное, более-менее. Пойдемте глянем. Да что там идти, блин? Ну, клея и клея. Нива-то спереди идет без лебедок, без блокировок. А вот на стоковом моторе 1.6. Ну, а эту Ниву вы знаете. Из нововведений камер в переднем правом колесе. Все, так, поехали. Нива чуть-чуть дрыхнет. Бочком клею выкинул, называется, в жопу. Ну, остался клею, поехал. Ну, такая лайтовая дорожка, конечно. Здесь, конечно, болото вот такие вот. А вниз соваться на его нафиг. Ну вот так, лужа-то легенькая. Ничего интересного особо. Ну хоть что-то снимать. Это вообще реально сухо. Дожди шли, вообще сухо просто. Что, режим газпала по колее вперед. Другому никак. Вот, все, стиль газпала сработает практически. Сейчас назад оттянем, пробьет. Так, лебедочка сейчас назад чуть-чуть. Пойдет куда надо, денется. И в раскачку пробьет себе. Там осталось-то 2 метра, по сути. Бюджетный ремонт дороги. Укладываем в воду все как по технологии положено. Да, не нарушаем технологии. Клею чуть-чуть. На МКАДе клею чуть-чуть заделываем. Что-то расшвыряет. МКАД, правда, местный. Ну какой МКАД, такая дорога, такой ремонт. Такие средства бюджетные выделены. Да. Попытка 1 035 000 выбросить сюда. Во-во-во-во-во-во, все есть. Объезд есть. Вот такое интересное препятствие еще одно. Вот так вот сюда. Без блокировок заедет, нет? Ну нормально, что тут. В разрез колеи. Самое интересное, что дальше. Ну, там весело. Уж прошел. Ну что, нормально прошел. Нормально, что? тут называется.
готов. А запах с мяском, с лучком. Порезно прикольно. И с кальяном, и с пивком. Прикольно и быстро нарезать картошку красиво. Нужен шуруповерт, насадочка такая вот. И все. Вот такие вот штуки получаются. Вот такая вот получается потом. Жарит. Оно быстро жарит. Просто обгорает. Так, всем доброе утро следующего дня. Не знаю, во сколько смотрите, утром, не утром. У меня, короче, утро вот такое. Вынос всего. И будем лезть в бак. Топливо приемник забить наглухо. Вчера за покатуху 7 раз дул в обратку, блин. Не в обратку, блин, в обратную топливную магистраль. Как-то хоть это ехать. Короче, такой вот у нас шикарный бензинчик. Ладно, вскрываем бак, смотрим, что там произошло. Так, ну что, значит, собрал в обратку, что чуть-чуть воды было там, не знаю, не грамм 50, да, грамм 20. Ну, сейчас. Что вот так воды было. Здесь стоит. Ну, я не думаю, что это из-за него. Так, появилась вторая версия. Бензонасос. Магистрали все продуваются, все вообще идеально. И в одну сторону, и в другую сторону дуют. То есть я отсюда дул туда вниз. Шланг схлопался внутри. Мне бы отсюда он схлопался, логично. Если в ту сторону дую, то есть я его расхлопал в обратку, все, канал открытый, да? А в эту сторону дует, клапан срабатывает. Все дуется и туда, и сюда. Так, ладно. Будем думать дальше. Перекидывать будем бензонасос. Здесь бензонасос один. Рабочего двигателя, правда, 4 года пролежал. Не знаю, посмотрим. Что мы с двух один соберем. Так, вот он шестерочный двигатель, стуканутый. Ох, сюда в его, да? Моторчик шахи. Чисто теоретически можно, ну ладно. Как-нибудь, когда-нибудь мы его починим. Коленвалом на меня. Ладно, нас интересует вот эта вот деталь. Вот это вот деталь нас интересует. Ладно, что скручиваем. Пойдем к своему прикрутим. Короче, я думаю, не стоит ставить насос. Все, насос мертв. Какие локи ставим? Прикиньте, все в коридор полетит. Надо такой же насос ехать покупать, да и все, и не париться. Наверное. Итак, была проведена операция металлолом. Сдали металлолом на 850 рублей, 100 килограмм. Убрался на участке, называется. И вот на вырученные деньги мы купили бензонасос пикап. Вот. Так что вот, ставим, пробуем, смотрим, что будет. Варианты кончились тому. Народ, наконец-то стук победил слева. Короче, рассказываю. Промазал обильно все петли с маской для петель. Управляющий замок промазал. И уплотнитель прям прошел вот этой вот смазкой. Вот такого штуки. Весь резиновый уплотнитель прошел. Все. Неужели у нас тишина, блин? Неужели это мне так мозг выносил? Я думал, уже на кузовню, то что на кузовне, блин, разъезжается на тачке. Так что вот, народ, такой вот бложик получился. Хорош, наверное, все. Пойдем дела делать дальше.